Мы едем забирать Катеньку из роддома. Катя! Ура! Ура! И Валера молодец. Катюшенька, мы тебя в этот светлый, радостный день поздравляем и желаем. Желаем, чтобы вы росли большими, здоровыми и слушались маму и папу. Здравствуйте. Здравствуйте. Катя, всегда-всегда расцветай от теплоты наших сердец, от нашей любви к тебе. Поздравляйте маму, все. Спасибо. Да, все так тихо-тихо, он не спит все равно. Катюшенька, мы тебя очень любим. Ты солнышко наше, ты умничка, сделала большое дело. Теперь ждем пополнения в коллективе. Наша Катенька звезда, Ярослава родила. Ура! Катя, мы желаем тебе еще маленькую, хорошенькую доченьку. Ура! Ура! Спасибо вам. Я успела. Спасибо большое. Очень приятно, прям. Спасибо. И мы счастливы! Все? Да. Я поздравлю папу. Иди сюда. Может, ты здрав? Приходите к нам еще. Разок. И ручками так. И мы сейчас. Давайте. Раз, два. Хорошо с тобой, Раль, поздравляю. Катя, мы тебе. Почувствуй нашу любовь! Это говорю. Это НТ, понимаете? Так, ну чего? Ну, давайте. Или не сейчас? Мы тебя просто Катя, ура. Ну просто Катя, ура. Катя, ура. Да, Катя, ура. 3-4. А Валера молодец. Ты вот так скажешь. Мы же молчим, а ты скажешь. Валера, молодец. Давай. Погоди, кто что говорит? Да. Мы все вместе, потом Лена. Руками машем. Да, машем. Давайте. Раз, два, три. Катя, молодец! Ну, я же еще дочку хочу. Я бы хотел, чтобы мой сын узнал, как самый первый день его папка ждал. Я хочу увидеть, как он пошел, шатаясь пешком под стол, как он играет в футбол. Вместе с ним школу однажды проспать, будильник за это ругать и матери вместе врать. Новый год будет мой сын мушкетер, в костюме из маминых штор, с околками вместо шпор. Вместе с ним снова мать из роддома встречать и имя сестре выбирать.